Друзья, всем огромнейший привет! У меня сегодня заготовка домашних полуфабрикатов. У меня две большие курицы, каждая весом на 900 кг. Мне понадобится куриная кожа с обеих кур, поэтому я аккуратно по грудке разрезаю ее. Разделяю курицу на куриное филе, отдельно срезаю бедрышки, голени, крылышки. Куриное филе пока отделяю и малое, большое, все вместе. Кожу стараюсь срезать так, чтобы она осталась максимально целой. Вот так я разделала курицу. У меня получилось одно куриное филе, оно прям прикреплено к этой куриной коже. Это у меня будет один рулет. У меня остается вот такая часть, и я с нее максимально срежу мясом. Точно так же сейчас я разделаю и вторую курицу. Разрежу кожу по грудке, разделю на филе, на голени, на бедрышки, на крылышки, и кожу точно так же оставлю целой. Этот суповой набор я уберу и буду его варить. Из него можно приготовить очень вкусную начинку для тонких блинчиков. Даем воде закипеть, потом снимаем всю накипь, добавляем соль, специи, варим до полной готовности. Мясо отбираем с костей, перекручиваем через мясорубку, добавляем пассерованное. Мясо отбираем с костей, перекручиваем через мясорубку, добавляем пассерованные овощи, может быть отварной рис, и делаем начинку в блины. Процесс этот показывать не буду, просто как идея, а у меня будет это мясо вариться для супа. Готовлю первый рулет. 2 куриных бедрышка я сейчас зачищу мясо с косточек. Эти косточки также уйдут в бульон вариться, а вот мякоть бедра мне понадобится. Где-то попадаются жилки, хрящики, все это срезаем. Все, этот кусочек чистый, так снимаю мясо с одного и со второго бедрышка. Доску затянула пищевой пленкой, сверху кладу мякоть 2 куриных бедрышек. Чтобы не было брызг от мяса, сверху снова накрываю пищевой пленкой. И мясо хорошенечко отбиваю с одной стороны. Приправы добавляйте те, которые вам нравятся. У меня сладкая молотая красная паприка. Треть чайной ложки. Черного молотого перца 1 щепотка. Молотого сушеного чеснока где-то четверть чайной ложки. Мясо переворачиваю, опять накрываю пленкой и хорошенечко со второй стороны точно так же его отобью. Соль добавляйте по своему вкусу. Пищевую пленку так щедро присыпаю сладкой молотой паприкой. Немного солю, чтобы и оболочка рулета, а сама вот эта куриная кожа не была пресной. Сверху теперь кладу куриную кожу. Все разравниваю. И видите, для чего я сыпала сладкую молотую паприку. Потом кожа куриная не будет бледная, будет яркая, красивая. В нарезке на столе потом будет этот рулет очень красиво и не бледно выглядеть. Мякоть куриного бедра, соленая, перченая, выкладываю ее сверху. Вымыла чернослив без косточек грамм 50 и просто в произвольном порядке раскладываю сверху на мякоть. Сыра полутвердого грамм 50 можно натереть на крупной терке, я нарезала вот такими тонкими полосками. И все теперь заворачиваю в такой плотный рулет. Рулет этот нужно завернуть в пищевую фольгу, и вот так можно его оставить даже в холодильнике часов на 12, полежать, промариноваться, а потом уже отправить в морозилку. Я его просто заверну в фольгу и отправлю сразу же в заморозку. После заморозки я его не размораживаю, сразу же отправляю в разогретую духовку и готовлю. Готовлю второй рулет. Здесь куриное филе осталось на коже. И я срезала немножко, оставалось мясо. Пусть оно будет на этой коже. Весь список продуктов я, как всегда, напишу под видео. Куриное филе большое такое, я его просто разрежу на 2 части. Все накрываю пищевой пленкой, и его нужно хорошенечко отбить. Только с одной стороны, вот с этой. Потом мы его не переворачиваем на сторону с кожей и там не отбиваем. Добавляю сладкую молотую паприку. Такую одну хорошую щепотку. Соль добавляйте, как всегда, по своему вкусу. Добавлю приправу уцко сунели, пол чайной ложки. Очень вкусная приправа, она отлично сочетается и с мясом, и с овощами, она пахнет орехом. Сушеного молотого чеснока пол чайной ложки.
Точно так же сладкой молотой паприкой я присыпаю пищевую пленку. Этот рулет точно такой же будет яркий, красивый, не бледный. Выкладываю сюда кожей вниз и немного подсаливаю, чтобы мясо и кожа потом не была пресными. Готовлю яичные блинчики. У меня 2 куриных яйца, 1 хорошая щепотка соли, 1 щепотка сушеного молотого чеснока, 1 маленькая щепотка черного молотого перца. Ложка у меня хорошая, столовая глубокая, 2 столовые ложки молока, пол столовой ложки майонеза и все взбиваю венчиком. Получается вот такая жидкая масса. Я хорошо разогрела сковороду, я буду выпекать на блинной сковороде. Налила туда пол чайной ложки растительного масла без запаха. Масло распределяю и будем жарить эти яичные блины точно так же, как и обычные тонкие. У меня половник маленький, пару-тройку наливаем сюда половников. Блины не должны быть очень тонкие, но не должны быть очень толстые. Налили, распределили и отправляем сковороду на плиту. Блинчик обжариваем буквально по 2 минуты с каждой стороны до румяности. Если блинчики не поднимаются, где-то рвутся, ничего страшного, это все пойдет в начинку. Блинчики охлаждаем и выкладываем сюда. Точно так же сворачиваем в плотный рулет. Перекладываю на пищевую фольгу и заворачиваю. Можно оставить в холодильнике часов на 12 промариноваться. Я сразу отправлю в морозилку. Вот это остатки мяса, которые я срезала с 2 куриц из того супового набора. Это у меня будет фарш. Добавлю еще мясо от 1 куриной голени. Обязательно все сухожилия нужно будет достать, вырезать их. Если вы меня смотрите, но не подписались на канал, обязательно подписывайтесь, нажимайте на колокольчик. Так вам сразу же первым будет приходить уведомление о том, что на канале вышло новое видео. И вы ничего не пропустите. Мясо снимаю еще с 2 куриных бедер. И обработаю куриное филе. Здесь есть и малое филе, и большое. И зачищу филе, сделаю так, чтобы оно было ровным, гладким со всех сторон. Все эти обрезки тоже идут в фарш. Всего у меня сюда уйдет 1 голень, 2 куриных бедра, 1 куриное филе. И по весу будет 670 грамм мякоти, которую я сейчас прокручу на фарш. У меня 1 большая репчатая луковица весом на 300 грамм. Лук я режу и не мелко, и не крупно. Произвольно ее режем и будем обжаривать. Я заранее уже поставила сковороду, она нагревается. Ложки 4 столовых растительного масла без запаха подсолнечного я туда налью. И когда масло хорошо подогреется, добавляем лук. Лук не жарим до золотистого цвета, он должен стать прозрачным и слегка зарумяниться, немножко. Батона у меня 200 грамм, он прям с корочками, ничего я не срезала, просто ломаю его на небольшие куски. Молоко у меня 3,2% жирности, можно брать любое, вообще чем жирнее молоко, можно даже сливки добавить, тем вкуснее. 280 мл. И батону дам немножко постоять, пусть он немножко размокнет. Пока размокает батон, вот я пропускаю куриное филе, все это на фарш. Вот так я обжарила лук, и лук вместе с маслом отправляю тоже в мясорубку. Сохраняйте себе рецепты, в комментариях делитесь, какие полуфабрикаты замораживаете вы, ведь комментарии читаю не только я, но и другие зрители, и каждый для себя что-то возьмет на заметку. Батон полежал в молоке, размок, тоже отправляю его сюда же. Специи добавляйте те, которые вам больше нравятся. Сладкой паприки 3 чайной ложки. Черного молотого перца 3 чайной ложки. Сушеного молотого чеснока 1 чайная ложка. Соль добавляйте по своему вкусу. Теперь все хорошенечко перемешаю. Фарш не должен быть жидким, он должен быть таким тягучим, плотным. Подготавливаем то, на чем мы будем замораживать. Я обычно котлеты обваливаю в панировочных сухарях. Грамм 50 уйдет. Чтобы котлеты были все одного размера, удобно использовать столовую ложку. Берем нужное количество фарша, хорошенечко придаем форму котлете. Хотите, делайте круглую, а хотите овальную.
Все обваливаю в панировочных сухарях. Котлета очень хорошо держит форму. Все, она готова к заморозке. И сверху я немножко ее придавлю, чтобы она была чуть плоская. Ну и точно так же готовлю все остальные котлеты. Фарш такой плотный, вязкий. Если вдруг у вас жидковатый фарш, тогда хорошенечко его отбейте, чтобы он был тягучий. Все, котлеты все я сформировала, и они готовы в заморозку. Сверху я натянула пищевую пленку и отправляю в морозилку. Из 3 куриных филе, которые я красиво обработала, зачистила, я их разрезаю на такие длинные тонкие полоски. Получилось 4 вот таких полоски. И точно так же разрежу каждое филе. Доску я застелила пищевой пленкой, выкладываю все 4 длинных тонких филе. Для удобства и чистоты все накрываю пищевой пленкой сверху, и нужно отбить это куриное филе. Отбивать буду только с одной стороны, этого будет достаточно. Так, особо не усердствуем, чтобы вообще там волокна все не поразрывались. Из этого куриного филе получится такая тонкая длинная полоска. Солю по вкусу. Перевернула все-таки на вторую сторону и совсем слегка отобью. Точно так же отобью все вот эти полоски. Особо не усердствуем, курица должна остаться цельной полоской. Один средний свежий томат. Я его разрежу на такие дольки. Можно сразу его разделить на количество вот этих полосок куриного филе. Свежий бекон, он не соленый, не копченый, его по весу 260 грамм. Он сырой, я его обязательно посолю, чтобы он не был пресным. И на полоски курицы я еще добавила черный молотый перец. Беру кусочек томата, заворачиваю его в куриное филе. Получается вот такой рулетик. И вот в такой пласт сырого бекона я заворачиваю. Куриное филе само по себе оно такое сухое. Благодаря бекону оно будет сочным. И точно так же заворачиваю. В итоге готовое блюдо будет не только красивым, но еще и вкусным. Сохраняйте себе рецепты, берите идею за основу. Домашние полуфабрикаты очень помогают в рабочую неделю разгрузить хозяйку от готовки. Сверху просто можно положить пакет или затянуть пищевой пленкой. Убираем в морозилку, потом не размораживая, а можно разморозить только в холодильнике, а затем убрать в духовку. И запекаем до готовности. Хочу еще показать один хороший вариант. У меня не осталось уже ни одного кусочка томата. Зато осталась пластинка бекона и курицы. Даже без томата просто берем вот так все сворачиваем. Внутрь можно положить еще чернослив без косточки. Тоже будет вкусно. Здесь части курицы я замариную. Соль добавляйте по своему вкусу. Половину чайной ложки сушеного молотого чеснока. Смесь разных перцев, 1 щепотку. 1 столовую ложку соевого соуса. 1 столовую ложку майонеза. И все перемешаю. У меня здесь 4 куриных крыла, 3 голени. Это все можно готовить и в заморозку, и просто приготовить без заморозки. После морозилки я потом достаю, размораживаю в холодильнике, отправляю в форму и запекаю. Вот так в пакете для заморозки я отправляю в морозилку. А это все то, что я приготовила для нашей семьи. Домашние полуфабрикаты самые вкусные, их не сравнишь с теми, что продают в магазине. Это А1 рулет, 450 грамм, как маленький батончик колбасы. Второй рулет немного больше, 580 грамм. Рулетики в фольгированной форме, 500 грамм. Вторая точно такая же. Все закрою сейчас пищевой фольгой и уберу в морозилку. Котлеты замораживаются вот так. После того, как они замерзнут, я их сложу в пакет и буду хранить далее в пакете. Я их никогда не размораживаю, просто достаю сразу же в теплое масло, кладу в сковороду. Первую сторону я обжариваю без крышки, потом убавляю огонь, накрываю крышкой и довожу до готовности. Всем, кому это видео было полезно, ставьте лайк. Мне будет очень приятно за мои старания. Всем вам вкусных, хороших столов. До встречи в комментариях, в новых видео. Всем удачи и пока-пока.